Всем привет! Я Таня, рада, что вы заглянули на мой канал. Мы с вами виделись в последний раз в 2022. Я извиняюсь, что на такое долгое время пропала. Поэтому, конечно же, я вас поздравляю с уже наступившим Новым годом. Пусть у вас все будет хорошо. Я собрала, я думаю, сегодня большую пачку того, что я хочу вам рассказать. Поэтому давайте вкратце о том, что будет в этом ролике. Я расскажу вам сегодня, конечно, про вязание и про вышивку. Про вязание будут готовы работы, будут процессы. Будет вышивка двух видов. Также небольшие покупки для рукоделия. Расскажу, как сходила на гончарный мастер-класс в прошлом году. Потом про тайного Санту, конечно же, тоже расскажу, что мне приехало, потому что два подарка у меня было. На один я даже снимала распаковку, но, в общем, так никуда это и не выложила. Поэтому расскажу про это обязательно. Еще маленько затрону то, что в прошлом году на меня напало. И я этому, наверное, тоже очень рада. Это мое возвращение в отряд лакоманьяков. Там тоже очень интересные истории. Кому интересно, девочки, посмотрите. Это уже ближе к концу видео будет. И, ну, вот в конце как раз, наверное, да, упомяну про кота отчасти, почему не было видео. И еще в этом году таки вышел сериал, в котором я снималась в массовке прошлым летом. Ну вот тоже капельку слов про это в конце видео скажу. Наверное, так все это будет перемежаться с какими-то кадрами природы, которые сняты были еще в прошлом году, опять же. В этом году, по-моему, еще ничего такого не снимала. Так что приглашаю к просмотру. Думаю, видео будет долгое. Приятно вам повзять повышивать со мной или просто отдохнуть. Давайте начинать. Давайте начнем с вязания, с готовых работ. Первая работа, которая мелькала у нас с вами еще в прошлом ролике, в прошлом году, это такая шаль а-ля бактус, связанная из ализе. Из ализе Ангора Голд однотонный и ализе Ангора Голд батик. Давайте сразу скажу. Просто однотонная Ангора Голд цвет 163, светленький он будет, а батик 75-63. Итак, вот получилась вот такая вот штука. Ну, это скорее бактус, а не шаль, потому что она не очень большого размера. Вот такая графичная, мне очень безумно нравится. Значит, смотрите, что это. А вот этот бактус был вдохновением от просмотра ролика на канале Ализе на YouTube, где они делали аналогичную шаль. Ну, фактически, можно сказать, точно такую же, но узоры я уже здесь выдумывала сама. Шаль это вяжется крючком. Шаль, ну пусть будет шаль, хорошо. Она вяжется крючком. В основе здесь филейная сетка, по которой затем крючком вы фактически вышиваете какие-то узоры. Можно однотонной ниткой, можно цветной. Я взяла батик, но, честно говоря, не уверена, что это был лучший вариант. В общем, по изнанке это все выглядит вот так. Тоже красиво. Единственное, вот здесь уже есть такой косячок, потому что я когда вышивала уже сверху этой цветной ниткой, в общем, подхватила, получается, снизу другую и не заметила этого. Значит, ну вот она небольшая. Давайте я пошуршу, микрофон сейчас отключу. На нее ушел, я вот точные размеры, вот эти подпишу на экране, потому что я не замерила перед тем, как снимать. Светлой пряжи ушел прямо один моток. Это 100 грамм, по-моему, 550 метров у них или 500. 550 метров. И секционки ушло половина мотка.
Вот. В общем, я, честно говоря, от этой техники в полном восторге. Я не знаю, как ее назвать на наш лад. Перевод автоматический с турецкого. У них что-то там типа а-ля цепная работа. В английском я пыталась искать это что-то а-ля там chain stitch или что-то там chain work, что-то вот такое. Короче, я не знаю, как правильно называется эта техника. Если вы где-то уже видели точное название, скажите. Ну, в общем, это вот фактически вышивка крючком по филейной сетке, я бы так сказала. Короче говоря, мне хотелось это оформить, какое-то а-ля небольшое описание, но я поняла, что в варианте графическом, ну, начертить в Excel, допустим, схему этой шали нереально именно значками. Это надо, если чертить, там прям, знаете, хочется распечатать листы с квадратом и просто вот ручкой показывать стрелочками, куда. Потому что здесь бывает в одну клетку ты заходишь не один раз, то есть на ряд поднимаешься, и как это сделать в Excel, честно говоря, я не понимаю. Вот. Может быть, все-таки я решусь, сделаю это в виде видео, еще одну такую же свяжу, ну, то, что у меня есть еще запас тоже. Свяжу такую на основание, и потом просто каждый ряд начала. Тут тоже идет раппорты у каждого узора, соответственно, покажу, провяжу. В общем, мне очень нравится, и, честно говоря, у меня уже много задумок на этот счет. Ну, то есть варианты, как, что можно делать вот такой вот штучкой, такой техникой. Короче, мне нравится. Почему плохо батик? Я думаю, надо брать очень контрастные цвета. Потому что вот здесь, где цвета идут светлее, они маленько сливаются с основанием. То есть надо либо брать, где секционка внутри, прямо контрастная, она не идет в цвет фона. То есть если у вас фон светлый, нужно, чтобы светлого не было в секционке. Если фон темный, нужно, чтобы темного не было. Вот. Ну, либо однотонную пряжу какую-то. Так, вот, все. Не знаю, что еще сказать. Короче, такая работа приятная. Ну, пряжа такая, конечно, тут 80% акрила, но зато не мнется, хорошо стирается, вообще ничего с ней не стало. Я довольна. Следующая работа — это вот носки, куда же без носков. Вот такие вот носочки. Может быть, маленько они у вас как-то холодноватые. В общем, они такие тепленькие, приятные, прям вот весенние. Знаете, цвет желтый, голубенький, коричневый. Что-то такое очень весеннее. Я вам рассказывала про эту пряжу в последнем ролике. Этот моток у меня остался, 80 грамм было, и здесь где-то 68, по-моему, или 69. Я покупала в магазине, и заявлена эта пряжа была как кальзитерия носочная. Я ее вяжу, она прекрасная. В общем, у меня как бы никаких мыслей на этот счет не было. Я просто поделилась, по-моему, в Дзене, да, писала мне Оксана Warmer Engineer, что я сделала видео, показывала пряжу, что она очень мягкая, очень приятная. То есть она прям вяжешь ее, она как будто хлопок. То есть не шерстистая, вот прям меринос с хлопком или хлопок вообще просто. То есть вот такая гладкая, скользкая. И она мне написала, говорит, она очень похожа на Манхэттен, а не на кальзитерию. И я пошла гуглить, опираясь на расцветку. И я действительно в кальзитерии такой расцветки не нашла, а в Манхэттен нашла. Так что тут пряжа Манхэттен. Расцветка, как даже называется, я подпишу, если найду, где-то у меня было. Здесь 70% меринос и 30% то ли нейлон, то ли полиамид. И меринос здесь как раз вот такой вот гладенький весь. И поэтому носки мягкие, приятные, но, скорее всего, не для носки в ботинки, но они домашние планируются. Резинка 3х1. Сначала я начала просто как 3х1, а потом вот эту одну петлю меняла каждый ряд либо лицевую, либо изнаночную. Показалось так интереснее. Низ просто лицевой, пятка бумеранг. В общем, обычные носочки. Будут для Евы домашние. Для нее как раз такая нежная, приятная пряжа. Хорошо. Потом у меня вязались еще одни носки, но я вам их не покажу, потому что они уже в носке. И я думаю, даже их уже стирка следующая особо не спасет, но они такие уже будут ношеные. В общем, почему? Потому что они были связаны из остатков разных.
я связала теплые носки для мужа. По его заказу. Значит, что я взяла? У меня была вот такая мохнатая пряжа. Это то ли купчиха, то ли верблюжья. В общем, здесь верблюд с акрилом, по-моему, напополам. Я взяла остатки, разные носочки. По-моему, вот это регия, но там были еще другие. В общем, куча таких маленьких моточков. Вот я их дело пускала в комплект вот к этой пряже. И так как ее было немного, я сделала пятку другим цветом. Это вот такая пряжа светлая, по-моему, если я не ошибаюсь, это Лада Семеновская. Тут что-то там с шерстью, Ангора, чего-то там, акрил. И, соответственно, я тоже миксовала вот эту с носочкой или вот эту с носочкой и связала пару теплых носков. По-моему, где-то как процесс у меня был. Я покажу, как шел процесс. Ну, у меня еще осталось, хоть я и боялась, что не хватит. Поэтому будут еще одни теплые носки. Не знаю, может быть, с регией, с черной, может, с другими. Ну, в общем, что-то полосатое тоже планируется. Также в прошлом видео в процессах у меня были варежки из поссума, да, вот такие вот были прекрасные моточки от Зилана, называется Риму, здесь у нас 60% меринос и 40% браштел поссум, это шерсть с хвоста поссума, шерсть поссума, боже, как же он, я же вам рассказывала про него. Щетка-хвост какой-то там, в общем. Посмотрите прошлое видео, если не понимаете, о чем я. Значит, у меня было 2 мотка. Эти мотки по 40 грамм. И я хотела связать двойные варежки. Когда я начала вязать, я поняла, что вот на одну вот такую варежку у меня уходит чуть больше 20 грамм, почти 20. То есть теоретически можно было связать чисто из этой пряжи двойные варежки. Но я боялась, что мне не хватит, поэтому взяла вниз пряжу Drops Alpaca. Вот такую вот черненькую альпаку. И связала. В принципе, они по плотности вязания получились хороши. То есть альпака получилась внутри чуть тоньше. И, соответственно, варежка чуть меньше. Единственное, что у альпаки у нее она в длину тянется, не в ширину. И поэтому тут я вот мудрила с количеством рядов, чтобы попасть. Самое главное, что я мудрила, я, конечно же, начала вязать сначала вверх, а потом довязывала низ варежки. Это просто дичайшая глупость была с моей стороны. Поэтому не вяжите. Если вы вяжете двойные варежки, сначала вяжем нижнюю варежку, потом верхнюю, так проще. А примерять каждый раз, как-то пытаясь ее внутрь запихнуть и понять, достаточно ли вам будет по длине, то вообще было приключение. Долго не снимала, забыла, что надо смотреть, идет съемка или нет. Значит, я снимала большие. Я вязала простые варежки, довольно широкие. Просто лицевой гладью, широкий довольно пальчик классический. Закрывала, как всегда, я тут закрываю носки, чтобы получилось маленько скругленное. В общем, вот такие варежки. Маленько, вот тут видится черная каемочка. В принципе, довольно хорошо они сели внутри. Я угадала с длиной, количеством рядов. Все хорошо. Варежки, конечно, теплые, но ветром продуваются все равно. Поэтому на безветренную погоду лучше, либо все равно руки в карманы. Ушло на них 81 грамм. То есть, ну, на одну почти по 40, да? Почти. В принципе, мне бы могло хватить вот этого поссума на двойные варежки. Ну, ладно. Осталось пока это, в общем, если я все-таки куплю ангору, свяжу. Не поймала я цвет, который хотела миксовать с этим. Ну и, собственно, гвоздь этого видео, конечно же, это этот полосатый пуловер. Пока у него никакого имени нет, что я не подумала на этот счет. В общем,
Вязала я его, начинала в прошлом году, думала, успею до дня рождения, потом думала до Нового года, в итоге нет, и он у меня лежал. И я вот буквально на выходных, несколько дней назад, взялась и доделала его. Это было просто вот так, потому что у меня был готов перед и спинка, это было сшито по плечам, постирано, и я поняла, что у меня вытянулся очень сильно вырез, и на этом забросила, потому что дальше что делать? У меня были сомнения, я думала, как этого избежать, делать ли тут какую-то, я думала про какое-то кружево вставить сюда, ну то есть у меня был вырез вот до сюда. Я такое не ношу. Значит, с чего связано? Здесь две пряжи от Lana Grossa. И у меня еще осталось, у меня был моток. Не подготовилась, Таня. Сейчас, секунду. Значит, у меня был моток вот такой пряжи. Это секционка. Очень прекрасная. Боже, какие здесь переходы цвета. Это просто восторг. Это пряжа Lana Grossa Гамитола 200. Здесь моток в 200 грамм и 700 метров. 50 полиакрил, 50 шерсть. Это волшебный цвет 204. В общем, здесь такие цвета, просто шик. Это такая скрученная чуть-чуть ровница. То есть одна нить где-то на потолще, где-то потоньше. У меня ушло, по-моему, чуть больше половины мотка. То есть у меня еще так осталось прилично. Можно было, наверное, из этого целого мотка все связать. И вторая пряжа, это Lana Grossa Silk Hair Print. Это у нас супер кид мохер и шелк. 70 мохер, 30 шелк, 50 грамм, 400 метров. У меня осталось два остатка. Фактически это моток целый. То есть у меня ушел один моток и пол мотка той толстенькой. Тоже прекрасные внутри расцветки, интересные. Значит, я вязала на спицах номер 4,5. Вязала просто чередуя два ряда гамитола, два ряда мохера. Соответственно, по одной стороне у меня просто нити все время переплетались, никаких хвостиков я не делала. Дошла вот здесь до горловины, и мне пришлось, соответственно, и отрезать мохер, и отрезать гамитола. Мохер я вязала перед и спинку с 2 клубков. То есть я думала, чтобы, примерно одинаково шел градиент этот цвета, он примерно такой же, не совсем. И вот здесь наверху, естественно, я вязала из одного мотка. Или из двух. Нет, из двух тоже вязала. То есть один моток и второй моток. Вот здесь, отличается. Видно, что, конечно, разные здесь цвета. И, соответственно, разные цвета гамитола. Но в целом мне, в общем-то, не сказать, чтобы сильно выбивается. Вот. Ну и рукава, получается, я сначала связала один рукав. Один моток мохера гамитола вот как вышло, и второй. Они тоже отличаются по расположению цветов, но тут уже никакой это роли не играет. Я очень долго маялась с отделкой, потому что, напомню, у меня был офигенный вырез. И прям вот реально думала, что бы такое с ним сделать. Потом я взялась и просто сшила боковые швы. Посмотрела вообще. Образец, который я небольшой вязала совсем, подразумевал, когда я делала расчет, что у меня выйдет изделие, такое до талии, то есть немножко укороченное, чтобы носить что-то с высокой талией, брюки там. И, по факту получилось не так. То есть в итоге он прям хорошо растягивается вниз, все это полотно растягивается вниз, и он вышел длиннее, чем есть. Хотя пока вяжешь, он был, не знаете, даже вообще чуть ли не под грудь. То есть он вот так вот прям весь подпрыгивал, все полотно подпрыгивало, и казалось, что, боже мой, надо еще в длину вязать. Поэтому я рукав, когда вязала, я его отпаривала в итоге, чтобы смотреть длину, и после стирки он все равно еще чуть потянулся. Так, что у нас из конструкции еще? Скос плеча здесь вывязан. Силуэт маленько расширяющийся. По бокам делала вот здесь прибавки. Рукава вязала из проймы вниз.
В итоге, значит, что с обработкой? Сначала я обработала айкордом рукава, горловину. Сомнительно так было, потому что на тот момент я еще все думала под айкорд запихнуть какое-то кружево небольшое. Потом я обвязала горловину айкордом, примерила, поняла, что айкорд так это подтянул все, и его вроде выглядит ничего. Потом я решила, что на рукавах айкорд мне не нравится. Я вязала айкорд вот этой толстой ниточкой гометола и распустила, и решила сделать резинку. Нет, началось все снизу. Низ, значит, я решила сделать айкордом, начала его вязать и понимаю, что получается вообще фигня. Вообще ерунда. Я обвязала резинкой. И он прям так, знаете, вообще, то есть вот посмотрите на видео, на фотографиях, что силуэт фактически он такой прямой, да, то есть резинка снизу она особо не держится, ничего, она просто прямая. Вот, а когда вяжешь, она у тебя прям так хоп в 2 раза, прям так вот, как будто, ну прям реально резинка-резинка, а потом это все растягивается. И вот сначала, значит, низ резинкой, потом рукава перевязала резинкой, мне так больше понравилось. Потом, значит, смотрю сюда, что делать здесь. Думаю, а дай-ка я прямо поверх айкорда наберу резинку. То есть здесь был айкорд на 4 петли. Вот здесь как бы 2 петли, видите, у меня остается. Ну, по-моему, как 2 они идут. Да, как 2 дорожки тут такие остаются. Одна, по-моему, это под... когда присоединяешь, одна от айкорда. И получается, как бы сверху у нас тоже идет петелечка. Вот прям поверху вот этого края я набрала петли и связала резинку. Сделала посерединке убавление. И получилось вообще классно. Мне очень нравится, как смотрится. И вырез получился меньше, и оно как бы не тянет. Оно нормально все выглядит. Нет ощущения, что вот сюда все слезло, влезло, подтянулось. Так что да, я довольна. Маленько чуть-чуть косит полотно. Чуть-чуть, ну потому что все-таки гометола, оно прям так скручено, оно видно, что будет косить. Я боялась, что резинки будут сильно косить, но в принципе нет. В принципе, на рукавах даже они смотрятся довольно прилично. Вот, безумно теплые вещи я свяжу, мне уже жарко. Так что это, наверное, у меня так очень часто, когда я вяжу, и мне начинает не нравиться. И думаю, когда все пропало, а потом себя в руки берешь и переделаешь, и вроде ничего получается, и вроде довольна. Вот, так что такая обновка 163 грамма, 163. Думаю, что делать теперь вот из этого всего. Тут я не знаю, ну то есть какую-то шаль большую зафигачить. Или что? Или шапку сделать. С махером сделать такую какую-нибудь большую широкую шапку и снуд. В общем, надо куда-то девать, но пряжа просто вот ее бы просто вязать, я не знаю, шарф какой-нибудь из нее, просто бомбическая. Я влюблена. Если где-то мне будет шанс еще ее купить, я бы, наверное, купила еще. Я думаю, про вязание на этом все. На моменте монтажа я вспомнила, что не показала вам свой вязальный процесс. И вон у меня, конечно же, носочки. Вот такая классная расцветка. И это боха. Нака, носочная 75-25. И цвет, давайте скажу вам, этот красивый, 34 452. На 2,25 сразу 2 носочка от начала и от конца клубка. Вот такая получается расцветочка. Мне очень нравится боха, я люблю пряжу. Так что там такой отдыхательный процесс, когда нужно просто бездумно повязать. А сейчас мы с вами перейдем к вышивке, друзья. Значит, вышивку я вам хочу показать на столе подробнее. И мы чуть позже к этому переключимся. Что будет в предыстории? Значит, я, кто не в курсе, в 2020 году покупала вот такую схему. Авторская схема от Надежды Григорьевой. Я оставлю ссылку на ее группу ВКонтакте. Она делает просто шикарный, на мой взгляд, дизайн. И это была первая схема ее, которую я взяла в работу. Хогвартс мне вообще невероятно понравился. И было как-то все в тему. В общем, я решила, что я когда-то вышью. И вот этот час настал. Нитки были куплены, по-моему, чуть ли не в тот же год.
целый комплект, я покажу вам тоже. И 4 января, в каникулы, я все-таки взяла себя в руки и начала вышивать. Начала вышивать, распечатала, значит, Надежда высылает там файлик такой, да, где есть и превью, как выглядит картинка, есть цветные схемы, есть черно-белые схемы, есть схемы с бэком, без бэка, с полукрестом, без полукреста. В общем, я немножко запуталась во всем этом деле. И когда села вышивать, поняла, что... Я сделала черно-белую распечатку, поняла, что идет список значков. Крест, значок, какой цвет. И на следующем листе идет полукрест. Значок, какой цвет. Я понимаю, что у крестов и полукрестов одни и те же значки. Для меня это был шок, потому что я с этим сталкиваюсь впервые. И, соответственно, у меня паника, как я на схеме должна понимать, что это. В общем, я писала Надежде, значит, оказалось, что вот как раз другие файлы, где нет бэкстича, по-моему, и нет полукреста, вот ты можешь там понять, да, где пустое, там, соответственно, будет полукрест. Я, честно говоря, то есть я растерялась абсолютно. Я думаю, ладно, я начну вышивать то, что крестом, посмотрев на превью, да. И в общем, то есть у меня были жуткие просто какие-то метания. Как же и что же, как же я буду разбираться со всем этим. И потом я поняла, что, наверное, все-таки пора купить сагу. Сага — это приложение специально для вышивки. Я слышала про него давно и думала, помню, с Катей мы разговаривали на этот счет, что я все думала, у меня было много сомнений, что будет ли это удобно на телефоне, мелко, планшета у меня нет, с монитора я не вышиваю, с компьютера. И, в общем, я не думала, что это будет удобно. Значит, и вот сейчас, когда я поняла, что мне оно надо, да, программа эта платная, на Play Market ее, если честно, не купить, и начались приключения, как же мне ее заполучить. Я нашла в ВКонтакте их группу, нашла у них на стене, что у них идет акция, значит, там при покупке у какого-то дизайнера схемы они дарят промокод на эту программу в подарок. Я давай выяснять, чего и как, а потом эта промоакция вроде там закончилась, я давай им писать на почту в поддержку, что, мол, как мне купить, не могу понять, то есть у них там были какие-то инструкции, как это действовать, там есть свои особенности для тех, у кого Huawei с Play Market, у кого Huawei без Play Market. И это была прям сага, вот, сага приключений. В итоге я связала все-таки с этой девушкой-дизайнером, которая делает схемы. Написала ей, она мне, значит, написала, как это, что делается, купить у нее схему. Ну, в общем, там выбор небольшой. Факт в том, что вы как бы у нее покупаете схему за стоимость программы. Это порядка 1100, что-то такое, рублей. Переводите ей, она вам присылает специальный промокод, вы там идете по ссылкам, скачиваете, значит, активируете этот промокод и ставите в итоге себе на телефон эту сагу. Не с первого раза, но все-таки мне получилось. Так, я закачала Хогвартс в сагу, отметила то, что у меня было на схеме карандашиком зачерчено, отметила в саге, почитала предварительную инструкцию, как там, чего. Не сказала бы, что совсем интуитивно, но довольно понятно. Основные моменты там, да, зачеркнуть, не зачеркнуть, посмотреть общий вид и так далее. Вот, и начала вышивать. И что я вам скажу? У меня просто вышивка полетела. Я начала 4 января. Где-то числа, по-моему, 16-го, слушайте, сейчас посмотрю, там же статистика, там каждый день сколько-то этих крестиков вышел. Вот, то есть я 17 января перенесла сюда 2000 крестиков, у меня было выше до этого. Вот, и вот 17 января, почти месяц, да, я вышиваю по саге. И, друзья мои, получается, за месяц и 10 дней с момента начала я вышила 55%. Я в шоке. Здесь всего в работе, я вам скажу сколько. Тут же можно все посмотреть. Боже мой, сколько тут всего.
А, крестиков. Крестиков 16 тысяч, что ли. Полукрестиков 12 тысяч. Прямой стежок 3500. В общем, как они тут считают? Ну, тут довольно, то есть работа довольно большая. Вот то, что прозрачно, это я вышила. И, соответственно, здесь все прекрасно видно, где крест, а где полукрест. Ты можешь выбрать, чтобы тебе показывался только полукрест, и спокойно его вышивать. Или выбрать и то, и другое, и на схеме он будет маленько по-другому выглядеть. Короче, я в таком восторге. Я очень говорю про это много, но я действительно очень довольна покупкой, просто мега довольна. И оказалось, это так легко вышивать даже с телефона. Я, в принципе, могу смотреть YouTube, как второе окошко поставить эту сагу и вышивать. Короче, просто рекомендую. Значит, давайте я покажу вам общий вид, чего у меня сейчас есть, мои 55%. И потом мы отдельным кусочком посмотрим все это на столе, поближе, с ниточками, с крестиками. Итак, я просто в восторге. Канва черная, как всегда. Я не ищу легких путей. Знаете, что было самое смешное? Вот эта канва именно, Аида, по-моему, 14-я. До этого я вышивала на равномерке. И после равномерки я не могла попасть в дырочки в канве. Вот можете представить такую проблему? Я привыкла, что на равномерке я снизу как бы вижу, я отсчитываю ниточки, я их вижу. А здесь, вернее, как я вижу иголку, да, которая снизу отсчитывает, а здесь я иголки не вижу. И первые вот реально недели 2 это было очень сложно. Вот я прям не могла попасть, и все с обратной стороны, хоть то тресни. Короче говоря, смотрите, по краю вот уже есть, по краю вот уже есть. Вот здесь еще будет небо. Просто вот эти замки, это просто что-то. Хогвартс, Хагрид с фонариком, Гарри, Гермиона, и здесь еще будет Рон. Короче, давайте смотреть поближе. Ну и теперь про вышивку, мои инструменты. Давайте начнем с этого, как все организовано. Значит, мои мулины DMC хранятся в такой замечательной жестяной коробочке. Я их не стала перематывать на бобинки. Мне нравится вот так каждый раз копаться, выбирая очередную ниточку. Палитра прекрасная, просто чудесная. Я приспособилась сделать следующим образом, отмерять. То есть у меня вот моточек. Я беру, вот здесь, как правило, с конца есть нитка, я ее вытаскиваю, она получается вот так, возвращается, и делаю так 3 раза. 3 раза вытянула, отрезала. Все нитки выходят одного размера. То есть я, ну, по одной, максимум по 2, если вижу, что крестиков много, нарезала и использую вот такие органайзеры. Это, так сказать, органайзер основной, он от Гамма. Я его в работе использую впервые, мне он очень нравится. Удобный, классный, что тут вот штука внутри зафиксирована, не надо никуда ничего ее каждый раз приклеивать, потому что еще вот у меня второй органайзер в работе, здесь каждый раз эта бумажка у нас слетает, это очень неудобно. Ну и плюс вот здесь нитку, конечно, гораздо удобнее вешать, чем вот здесь. Ну вот, в общем, такой у меня бардак, я особо ничего не расправляю, потому что все довольно легко вытаскивается по одной ниточке. Так, что еще у меня? Еще я себе сделала вот такую маленькую корзиночку, куда складываю остатки ниток. Видите, у меня там даже уже появилась первые этикеточки от цвета, который полностью использован. 823, это синий оттенок. Вот. Не знаю, зачем я это делаю. Ну, в общем, вот решила собирать ниточки. Все как-то у меня темное. Я сегодня без света решила вам все это подснять. Так, потом, смотрите, вот такая была схема. Я уголочек только покажу, небольшой. То есть это я распечатала вариант, когда, видите, вот здесь пустое, то есть здесь полукрест. Кресты отмечены значками, полукреста здесь нет. Соответственно, вот я сначала вышивала эти крестики. И потом, как бы мне приходилось сопоставлять с другой схемой, я понятия не имею. Вот цветная схема. На цветной схеме, видите, вот здесь уже полукрест, а здесь крест. И значки одинаковые. Как понять, где что, не ясно. Вот, ну, так вот выглядит распределение цветов с одинаковыми значками для креста, полукреста. Так, и мой главный помощник, пяльца.
Пяльца от Нурги. Самозапяливающиеся. Так, прям нужно усилия приложить. Гораздо сильнее, гораздо больше усилий, конечно, когда пытаешься запялить именно канву, надо постараться, но зато получается прямо барабанная натяжка, и мне так очень нравится. Ну и давайте теперь смотреть поближе вышивку. Так, я максимально затемнила, чтобы черный все-таки был черным, такой общий вид. Как я начала вышивать? Я начала вышивать серединки, это было где-то вот это место. Вышивала сначала все башенки, ну, потому что они были крестиками, помните, да? Вот, и здесь, конечно, просто восторг от того цвета, который на башенках, потому что прямо вот это, кажется, все сверкает, и ты никогда бы не подумал, что какие-то строения, это могут быть там бирюзовые, да, какие-то оттенки серые, зеленые, розовые, фиолетовые, красные. Очень-очень здорово смотрится. Вот так поближе наши замки выглядят. Просто вот, понимаете, все окошечки прям горят, светятся. Я просто балдею. Очень здорово. Ну, тут у меня по краю чуть-чуть еще я не дошла, потому что вот так, да, еще несколько крестиков. И с другой стороны у меня вот здесь тоже чуть-чуть, вот где-то здесь должно заканчиваться. Я не закончила то, что касается башенок. Ну, тут, по-моему, уже какой-то обрыв или что-то такое идет. Дальше у нас ниже появляется Хагрид. Его следующим вышивала. И он держит огромный фонарь. Фонарь очень объемный, прям такой выпуклый, такой красный, яркое пятно. И он крестиком вышивается, и вокруг полукрест. Мне очень нравится, как получается здесь полукрест. Я, видимо, хорошо натренировалась на предыдущей работе с «Наш волшебный вечер». Там полукреста было просто вся работа полукрестом. Поэтому здесь он у меня, мне кажется, довольно ровненький и хорошенький получился. Дальше у нас появляется в кадре следующий Гарри. Тут уже более, да, такие синие оттенки. Видимо, белая какая-то у него рубашечка торчит. И волосы от черного до коричневого. Черный вышивать было, конечно, очень интересно на этой работе. Мне почему-то все время казалось, что черные крестики самые кривые в работе. Я не знаю почему. Они, по ощущениям, мне казались больше всех и какие-то корявые. Понятия не имею. И Гермиона, рыженькая Гермиона, хороший очень такой отблик у нее на волосах. Здорово смотрится. Ну и Рон будет у нас в конце. Давайте еще максимально близко покажу несколько кадров. Ну как вам? Я балдею, я не могу просто оторваться от этой работы. Я не знаю, почему на меня так вышивка действует, но ты просто как наркоман еще пошить. Просто отрываешь себя от этого, чтобы заняться другим. Вот настолько я балдею. Чудеса. Так, дальше про вышивку еще, но уже другую. И из прошлогодних видео, я, помните, была на мастер-классе по вышивке бисером камнями, меня это все так зацепило, и мне тогда очень хотелось все вышивать. Я то одно купила, то другое купила, но все никак не могла начать. Мне хотелось, чтобы у меня была канитель металлическая, но ее не найти было в городе. Я заказывала с Алиэкспресса, ждала ее, различные камушки с Али ждала. И, короче говоря, я вот буквально вчера решила все-таки взяться уже и чего-нибудь вышить. Значит, во-первых, я вышивала на фетре. Я покупала набор, по-моему, он прям шел как корейский фетр, такой вот плотненький он. По-моему, то ли миллиметр, то ли 1,1. Я покупала небольшую упаковочку, там разные цвета. Мне пригодились вот эти маленькие нурги. Это я покупала тогда на Wildberries набор из больших, средних, вот таких маленьких. Я думала, ну куда они такие маленькие? И знаете, ох, как они пригодились мне. Фетр туда замечательно
Оп, такие вот самозапяливающиеся. Фетр туда замечательно чпок входит, и ты вышиваешь. В общем, всякие хахаряшки. Я, наверное, потом поближе, да, в покупках покажу. И я насмотрелась по интересу, думаю, что такое простенькое для начала вышить, простенькое, потому что, ну, непонятно что и как. И так как у меня довольно большой процент куплен бисера именно золотистого, то я решила взять его в работу. И у меня вышла вот такая брошка. Здесь получается 3 цвета бисера. Желтенький в середине и потом такой, они какие-то матовые. Маленько больше золота, маленько больше медный. И вот так. Сзади, конечно, я накосячила, потому что совершенно неудобно приделала булавку. Вышивается она очень легко. В общем, я не стала ничего сложного для начала мудрить. То есть я просто взяла... Я даже круг себе не рисовала. Я просто начала на пяльцах с серединки вышивать. С одной большой бусинки. Сделала фиолетовое чуть основание. И потом просто по 4, по 5, по 6, по 7 бусинок надеваешь, одну пропускаешь через остальные, протягиваешь, у тебя как бы фиксируется такой лучик. И вот много-много таких лучиков. Я бы, конечно, могла прилепить ее сюда, но она довольно тяжелая. И, получается, отвисает. Надо на что-то такое плотное. Ну, не на махер. На махер надо что-то легенькое. Вот такую штуку я сделала за 2 дня. Довольно интересно. Поковырялась, пальцы себе все исколола. Да. Вот такая вышивка. И давайте покажу, что у меня там из покупок. Я организовала все свои бисеры, бусинки. В общем, это такая у меня, такой органайзер. Какие-то остатки у меня белые. Это фиолетовый купленный, рубка. Ну, рубка, конечно, кривая, гамовская. Такой красный с бензиновым, голубенький. Тут еще тоже рубка в фиолетовых тонах. Ну, в общем, золото-фиолетовый, да, вы понимаете. Все по стандарту. И еще вот такая. Здесь уже у меня вот эти 3 цвета. Я как раз сделала брошку. Что интересно, по-моему, вот эти цвета, с них сходит маленько покрытие, потому что пальцы в итоге были желтенькие. Вот такие красивые. Мне очень нравятся стекляшечки. Еще стекляшечки матовые и голубые, серебро и беленькие совсем. И то, что мне приехало с Алиэкспресса, это канитель. Вот такие пачки. Мне кажется, здесь 2 метра. Я что-то не помню. Это как проволочка такая тонко скрученная. Вот. И ее так растягиваешь. И, соответственно, хватает ее надолго делать различные контуры на брошках. И еще вот такой небольшой органайзер у меня есть. Вот здесь старый какой-то бисер. Вот эти 2 я купила на Алиэкспресс. Наборы разноцветные, просто разные по размеру. Это какой-то старый бисер совершенно. И тут вот у меня разные бусинки и вот такой вот набор с камушками в кабошонах, в цапах, кабошоны в цапах. Идет микс, разные цвета, разные размеры. Большие, как правило, по 2 штучки, потом поменьше, там по 4, по 6. В общем, вот такие разные. Можно выбрать любой, какой тебе нравится. Ну, качество не совсем идеал, потому что были некоторые стекло где-то поцарапано, отколото, но в целом ничего за такие деньги. Вот, так что буду экспериментировать. Снимаю, все темнее и темнее становится. Так, друзья мои, про что дальше? В прошлом году я ходила на мастер-класс гончарный. Мы там лепили тарелочки.
и небольшие зарисовочки, таймлапсы такие, как это было. И, собственно, что у меня получилось? Получилось 2 тарелочки. Одна вот такая пиалочка, желтенькая и коричневая, смешная, 9 ноября 22 года. Я бы сделала, конечно, тут фиолетовый, но тот фиолетовый, который там был, что-то как-то не внушал мне доверия, не нравился оттенком. Ну и, конечно, такое бледненькое. Я думала, прям будет очень ярко. В общем, тонкости свои есть, и желтый получился как-то интереснее. Ну, такая маленькая пиалочка, замечательная, в нее какие-нибудь вкусняшечки, хахаряшечки положить, очень здорово. Я довольна, она у нас уже в быту. И вторая тарелочка плоская, вот такая. Ну, она немножко, ну, прям корявенькая, скажем откровенно. Такую форму было лепить сложнее. Плюс, видимо, за счет того, что здесь светлый цвет, оно так выглядит. И мне понравилась именно вот эта техника, когда пропечатываешь листочки. Здесь, по-моему, то ли рожь, то ли пшеница, колосочки и лен. Вот эти кругленькие штучки — это лен. И они вот фиолетовым и желтым залиты. Эта тарелочка стоит у Евы. Здесь у нее хранятся всякие ее сережечки, колечки, такие штучки всякие. Вот. В общем, я довольна, было очень интересно. Было здорово, что когда я изначально лепила, ну именно первый раз мы лепили, мы вообще были вдвоем только там с девочкой. Вот, а когда уже разукрашивали, было народа больше гораздо. И ну, тоже интересно было посмотреть, кто что делает. В общем, я довольна, честно говоря, я бы еще сходила, наверное, что-нибудь полепила. Друзья, про тайного Санту. Значит, в прошлом году у Катера был тайный Санта, и я устраивала в Нау тоже тайного Санту. Нау — соцсеть наша. Если вы там еще не были, я вас приглашаю. То, что прошло у нас в Нау тайный Санта, у нас там было всего 5 человек. Но замечательно, уютно. Все отправили, все получили. В общем, было все классно. Мне пришел там подарочек из носочной пряжи. Это вот таких 3 моточка Alize Artisana. Из Artisana я еще не вязала. Так что буду пробовать. Выглядит, кстати, мотки мне очень нравятся. Очень клевые расцветки. Тут можно и замиксовать. Тут можно и однотонный сделать. То есть рыженький он есть и в этом мотке, и в этом мотке. В общем, вот. Классно. А второй же подарок у меня был от тайный Санта, который Катя проводила. Вот я получила его, наверное, примерно в начале декабря. То есть даже не в середине, это было до дня рождения еще. Я снимала распаковку. Но я даже не сразу снимала. Ну, короче, честно, без настроения была совершенно. Поэтому все видео я какой-то гундёж у меня был. Ну, то есть такой, знаете, я спокойно, так тихонечко. У меня как бы эмоции есть, но вот общее такое состояние, да.
Поэтому я решила, что я вот эту вот распаковочку вам вставлю сейчас, просто быстренькую, без там каких-то моих слов, чтобы вы посмотрели. Но пришла огромная коробка. Просто там не тайный Санта, там какая-то просто такая фея-волшебница, которая все это собрала. И я когда получала на почте, я была в шоке. Это огромная посылка L размера почтового. Там больше 3 килограмм было всего. В общем, я была в шоке. Я была просто в шоке. То есть там была пряжа. Куча носочной новой пряжи мне приехала. Я даже, то есть, ну, давайте покажу чего. Мне приехала еще одна вот такая пасма. У меня одна есть, и приехала точно такая же расцветка. А мне приехала вот такая однотонная Alize Superwash. К ней 2 мотка вот таких голубеньких. Один еще моток сейчас у меня в процессе. Там была волшебная большая свечка, вкусно пахнущая. Там были игрушечки, вот заяц, вот этот очаровательный заяц. Куколка для Евы была такая интерьерная. Там были всякие вкусности, там была куча масочек для лица. Короче говоря, такой подарок. Я просто обалдела. Просто обалдела, так что, да. Быстренько посмотрим. Мы постепенно приближаемся к финалу, я думаю. Дальше. Там же в Нау я сидела и, в общем, тыкнулась, попалась на хэштег по там лакоманьяк или что-то такое, я уже не помню. И нашла, значит, девушку, у которой красит ноготочки, фотографирует, показывает. То есть это не гель-лаки, не там шелаки, чего-то там. Это обычные лаки, которые красят ногти. И, короче, я запала. То есть она красит ногти, такие лаки, я таких марок даже не знаю. И все, меня понесло. Я когда-то очень давно, еще тогда это я блог вела на блогспоте текстовый, и там тоже девочка одна вот так вот ноготочки красиво очень красила, и я прям подсела, тогда много чего узнала, и у меня были лаки от Picture Polish тогда, и там Том Тейлор у меня был, Том Тейлор? Что-то, короче, я начинаю путаться, ну, в общем, Том какой-то, ну, короче, такие, знаете, которые лаки, которые просто вот, так не продаются у нас даже в Красноярске. То есть я из лакодома заказывала, делала заказы, и у меня было прям так, не то чтобы большая, но были лаки разные. В общем, цветастые всякие я любила, а потом как-то сошло на нет. И вот тут, в общем, я опять пропала, я давай выяснять, что это, значит, за марка там, которая мне больше всех понравилась. Оказалось, захожу на их сайт, на сайте пусто. Ничего не понимаю, как так? Я хочу купить, а ничего нету. Я давай, значит, там спрашивать, потом попала в их, получается, телеграм. То есть вот эта Людмила, которая в Нау делает эти красивые маникюры, она сказала мне, что надо идти, значит, в телеграм. Я нашла в телеграме.
Там оказалось, что лаки выпускаются иногда, да, то есть как делается там ресток, и успеваешь купить. Ну, то есть реально успеваешь купить. Надо бежать в этот день и покупать, иначе ты просто ничего не купишь. Предварительно делается, показывается сводч, показывается видео, какие будут лаки, как и что. Какой-то они посвящены там теме, как правило. И, короче, я перед Новым годом успела себе маленько купить. Такие прекрасные 3 коробочки. Марка называется Scale Lacquer. Надеюсь, я правильно по-английски говорю. И вообще девушка, которая все это производит, замешивает, там прям чуть ли не в прямом эфире было замешивание различных вариантов, в том числе новогодние коллекции. Но там была такая как-то типа специальная коллекция New Year Samples. Ну, то есть там люди, значит, у меня вот такая что-то там прошло про салат. У нас, значит, у нее был лак селедка под шубой. Потом что-то про стол, про столешницу, значит, вариант столешница. Потом была кошка на елке, сломанный телевизор. И вот, короче, так вот, значит, и основная была, по-моему, это по Дому дракона коллекция. Короче, девочки, которые там сидят, которые еще круче лакоманьяки, чем я, обычно покупают сразу сетом. Но это очень много денег. Я не готова. Значит, смотрите. Вот такой лачок. Я даже не знаю, как вам показывать. Это лак называется Broken TV. Поломанный телевизор. Он маленько как будто песочком. Сейчас я вам покажу кое-что, если будет видно. Короче, он светоотражающий. Такой вот интересный серебристый. Он светоотражающий, он серый с черненьким. У него шершавый такой финиш. Короче, я не умею рассказывать про лаки, но они великолепные. Потом лак магнитный. Магнита у меня особо не было, я раз им красила только. Это лак в Хагар, это по Дому дракона, дракончик. Буду делать, наверное, подсъемы. Короче, это магнитный, такой красивый, зеленый. Мимо зеленых я почему-то вообще не могу пройти. Это первые, что на меня притягивают. И моя просто любовь, то, что сейчас у меня на ногтях, это Рейнира. И это матовый лак. Это такие вот, я не очень люблю простые лаки по цвету. Мне вот именно нравится, когда много чего-то внутри намешано, сложно, что надо разглядывать. Вот такое, я просто балдею. И вот этот лак, это просто, я вообще не знаю. Он матовый, он в матовом цвете просто прекрасен. Не каждый матовый лак красив на ногтях. У меня еще ногти неровные, и он получается такой красный с золотыми искрами. Короче. Я не знаю, если тут такие же вообще прибитые по лакам. Но если есть, привет. Что вот я снова изучаю все лаки, которые у нас тут делаются, оказывается, в России. Вот эти инди-лаки, да, когда небольшими порциями замешивают девочки, где-то тут все покупают, замешивают и потом продают. В общем, вот это вот Scale Lacquer очень классно, мне понравилось. Polish Molish тоже, оказывается, местные. Силанасты, по-моему, так. Еще Мув, вот, ну, короче, мотылек. И там, во-первых, такие дизайны красивые, упаковочки, бутылочки, короче. Ну вот я вот сейчас сижу в телеграммах этих марок и приглядываю, что бы я такое купила. Вот еще 2 лачочка мне едут. Удовольствие, конечно, оно такое прям не дешевое. По-моему, ну вот эти стоили в районе, по-моему, по 750, что ли, за штучку. Есть еще дороже. Вот. Но они всяко круче по своему виду, чем Dance Legend. Там тоже есть, конечно, что покопаться, но хочется что-нибудь интереснее. Короче, я не знаю, было ли вам интересно, напишите, пожалуйста, но мне очень хотелось поделиться, потому что прям вот смотрю и прям кайфую. Мы постепенно, еще ближе к финалу. Про сериал. Прошлым летом я снималась в массовке.
с Красноярским снимался сериал «Краснояр». Он так по итогу и стал называться. Он наконец-то вышел на НТВ. Был что-то там в новогодние праздники или чуть позже. И показывали его 4 дня по 2 серии. В общем, за 4 дня все показали. Я посмотрела только первые 4, по-моему, или 3 серии. В остальные не попала смотреть. И надо либо где-то записи искать, либо ждать, когда выйдут где-нибудь на Вивиоке, в общем, где-нибудь. И, ну, надо сказать, что первое, где я снималась, это была сцена у часовни, и эта сцена есть даже в трейлере, и она в первом же серии, по-моему, идет. Так что, ну, я так винила себя, что это я. Конечно, никто нигде никогда не узнает, даже если будет смотреть. Ну, в общем, я где-то вот кусочек вам вставлю, тыкнуть, где там я есть. Но вот, в общем, да. На столбах, когда снимали, я смотрела, но так и не поняла, попал в этот момент или нет. Вроде как не попал. Именно где мы там были толпой все. Вот. Близко там, кто был с актерами, эта сцена попала, а остальные, по-моему, нет. В общем, надо будет найти, досмотреть и какое-то мнение составить. Ну, в общем, сам факт того, что я там была, все маленько себя так увидела, хорошо. Вот. Так что вряд ли бы меня там, конечно, вы узнали, говорить не о чем. Слишком все размыто. В конце, собственно, почему так долго я не снимала? Почему? Тут уже немножко грустное такое будет, ну, не веселое. Не то, что грустное. Ну, короче, просто перед Новым годом навалилась куча всего. Вот я хотела еще 2 видео как минимум снять, но потом поняла, что просто не вывожу, потому что, во-первых, у меня были буквально вот последние, наверное, 2 недели или дней 10 перед Новым годом, у меня были чуть ли не каждый день какие-то елки, по 2 елки в день, и у меня полетела техника, у меня сломалась вспышка, причем поняла я это в процессе съемки, и, ну, в общем, нужно было экстренно покупать новую. Там сумма не то чтобы огромная, но все равно было неприятно. Потом у меня стали лететь аккумуляторы на вспышке. Я поняла, что нужно перестраховаться, потому что впереди еще куча всего. Пришлось покупать двойной комплект вспышек, аккумуляторов, этих батареек. Они тоже немало денег стоят. Потом у меня что-то стал барахлить комп. И тоже мы там его там переустанавливали, заново ставили все там Photoshop, Lightroom и прочее. Короче говоря, меня это прям подкосило, что просто все начало валиться из рук. Плюс начал из рук валиться кот. Кот у меня удумал заболеть. Он стал у меня много пить воды. Я сначала обрадовалась. А потом мы поехали сдавать кровь, и оказалось, что кот у меня диабетик. Вот, и поэтому он хлещет воду. И тут присоединился инсулин, замеры крови. И, короче говоря, я, ну, была, мягко говоря, в ауте. И дело в том, что для меня вот эти все процедуры, ну, то есть вот взять кровь у кота из уха или поставить коту укол, я не могу, ну, то есть ни человеку, ни кому-то я не могу, то есть это прям вот, а тут это делать нужно. И это было до трясучки. Просто, короче, я очень сильно перенервничала на этот счет. Но в итоге, да, я научилась ему ставить уколы, благо это ручкой так проще. Ну, а брать кровь из уха — это была отдельная песня. А я в итоге, в общем, кое-как научилась брать не... Ну, то есть у нас есть глюкометр, полоски, и не ручкой вот это тыкать, а просто покупала на Wildberries коробку иголок маленьких инсулиновых. И вот иголочкой ты, значит, тыкаешь ему в ушко, да, короче. Пусть у вас такого не будет никогда, пусть ваши коты будут здоровы. Так что если у вас животное слишком много пьет или на него напал жор, сводите, пожалуйста, его сдать кровь, особенно если он уже возрастной кот. А вот моему коту 14 лет. Ну и, короче говоря, вот, ну, соответственно, у кота посыпалось здоровье. На этом фоне он постоянный псих, он постоянно хочет есть, он очень много пьет, он очень много сикает. Это, соответственно, я почти не сплю, потому что он уже начинает, там, часов 6 начинает орать, просит есть. Еда по расписанию, перед едой надо измерить сахар. Я была в одной клинике, где мне, значит, начали лечение, мы лечились, сахар не падает, дозу чуть подняли, сахар не падает.
И долго-долго-долго, короче, я в итоге, наверное, месяц потеряла, и в январе я стала искать другого врача, и нашла уже именно эндокринолога. И тут уже дела маленько пошли на лад, потому что до этого, конечно, я уже, ну, как понимаете, я там кота уже похоронила, уже, уже ревела и думала, что все кончено. Вот. Ну, соответственно, кот слабенький, ты за него все время переживаешь, он стал плохо ходить, потому что суставы начали страдать от этого, у него лапки, он стоит, ну, долго не может стоять, у него лапки прям подгибаются все, это страшно выглядит. Вот. Ну, значит, мы тут лечились, там ему сердце стали проверять, то есть у него и давление высокое, мы теперь пьем таблетки от давления, у него там и с сердцем начальные какие-то непонятные штуки, и мы пьем таблетки для сердца, мы ставим инсулин. И, короче, ну, тяжко все это. Потом, значит, кардиолог, которая, значит, с сердцем назначила еще зачем-то. Ну, короче, это была такая история, знаете, она назначила, типа, мочегонные, это вот чтобы давление сбивать, плюс, я говорю, он и так сытся у меня, ну, как бы куда? Ну, надо, ну, ладно. И вот я подавала пару дней, и, короче, кот у меня в лёжку просто стал. А в один день просто, ну, он сидит на стульчике все время, он как бы стал спать на кухне, на стуле, потому что, чтобы, знаете, вот, не пропустить еду. Все, он больше нигде не спит, только на кухне. И он что-то, значит, ходил. Я так смотрю, он сел, как-то пересел, и смотрю пятно на стуле. Я говорю, ты что, обсикался, что ли, на стул? Или что это такое? Потом как-то раз с другой стороны перевернул, там опять пятно. А потом трогаю, там почти весь стул мокрый. То есть он стал сикаться и не чувствовать этого. И вот тут меня вообще тряхануло очередной раз. В итоге кот у меня был, ну, день был в стационаре, где его капали. Короче, зря они дали ему вот это вот мочегонное. Оно из него все электролиты вылило. И он, ну, вот он был никакой. То есть он даже не понимал, что он сикал. Он спал со мной ночью, тут застелила всю постель пеленками. И вот он только лежит так вот, посмотрит назад. То есть он, ну, видимо, чувствует, что что-то не то, но не понимает, что он сикается под себя. Но благо после лечения, вот эти сутки, потом мы таблетки панангин стали пить для восполнения всех этих элементов. И вроде это все прошло, сейчас все нормально. То есть до этого я уже думала памперсы ему покупать или что. Ну, короче. Ну, то есть вот это все мне просто подкосило основательно. Так что видео никаких не было. Сейчас я вроде в себя пришла, кот вроде маленько получше. Но у нас вот прям рацион. Все, в 7:20 я встаю, даю ему таблетку для сердца, ложусь. 8:15 мы колем инсулин, 8:20 мы кушаем. Вот. В 14:20 у нас обед небольшой, в 8:20 вечера опять инсулин и кушаем. И еще 2 таблетки, с утра 2 таблетки. С едой, да, у нас еще 2 таблетки, вечером таблетка с едой. Короче, все по расписанию. Ну и меряем периодически кровь. Теперь уже не каждый день, как раньше, а там, ну, как доктор скажет, мы с ней на связи. То есть сейчас вот через неделю мы будем делать замер. Это 4 раза в день замерять ему сахар, посмотреть динамику. Короче, девочки, следите за своими животными, чтобы не было у вас такого, потому что, ну, это так тяжело, кошмар просто. Вот такая вот немножко печальная нота. Давайте будем заканчивать. Я уже все, по-моему, вся просто красная. Настолько мне жарко в этой кофте. Я благодарю вас за просмотр. Если вы досмотрели до конца, вообще вы молодцы. Не знаю, когда мы с вами увидимся. Я надеюсь, что не буду долго пропадать, и что, может, сейчас все пойдет гораздо быстрее и веселее. Во всяком случае, вышивка точно. Пусть у вас будет все хорошо, хорошего настроения. До встречи.